При сдаче вещи в ремонт обязательно требуйте квитанцию. Документ, где подробно описана сама вещь. Какая она, в каком состоянии вы ее сдаете. Все дефекты, царапины, потертости – все должно быть указано. Плюс на перечень услуг, их цена и срок исполнения. А это твоя страховка. Есть статья 35 Закона о защите прав потребителей. Если вещь испортят в мастерской, исполнитель обязан либо заменить ее на аналогичную, либо возместить двукратную стоимость. Да, но чтобы это доказать, нужна подробная квитанция. Без нее потом что-то предъявить будет очень сложно.